Привет, с вами снова я Алена, и вот я купила новый корм своему коту, это Китти вот, и э, я ему дала, э, он пока не хочет есть, потому что я ему давала 15 минут назад, вот, и сейчас я расскажу о нем подробней. Всем привет, с вами снова я, вот. И вот кормки корм -китти -кэт, да, но только <laughs> эта пачка Дарлинг Пурины. Но ну, мы ему весь уже выдавали. И я еще покупала на развес вискас, вот, и это тоже на развес китикет. Я, когда покупаю обычно что-то на развес, ну, как бы говорится, ну, зачем показываетесь на развес? не знаю, как там, нет. Ну, сейчас я вам покажу его. Вот, я высыпала. Да, он такого, правда говоря, коричневого цвета. И сейчас и воняет отвратительно, сейчас вам скажу. Э, кто брал своему коту корм китикает, я думаю, вы знаете, как он ужасно воняет. Вот. И сейчас я расскажу, какие здесь есть формочки. Вот. И вот первая формочка, это вот такой пятиугольничек коричневый. И мы можем видеть не только коричневые цветы, какие-то беленькие. Вот. Беленькие всякие домешки. Вот. В принципе, китикет не очень, как бы сказать, у него как бы склад, ну, не очень, как бы, нормальный. Все равно намешаны какие-то гадости. Вот, первая фигурка, это вот такой пятиугольничек. Вторая фигурка, это в виде буковки М. «Э». Вот, такая, как бы, волнистая здесь. Ну, как говоря, в виде буковки М. «Э». И третья фигурка, это в виде, не знаю, такая, сейчас возьму, в виде не знаю какого-то, блин, то она падает постоянно. Ну, короче говоря, вот такая третья фигурка. Вот все три фигурки из корма Китикат, вот или Китикат, по-моему да. Вот он у меня корм очень замечательно Есть ест, вот. И я ему была, давала сначала эту парину, потом резко применила на вискас, и опять резко применила на китикет. Вот некоторые видеоблогеры говорят, что нельзя как бы нельзя сразу применить корм, потому что что-то может или расстройство желудка, вот. Я как бы применивала много раз, ничего не было, вот. И я думаю, все-таки мы будем ему давать сухой корм, не знаем еще даже какой, мы еще не определились. Но все корма он очень ест хорошо, вот, и не знаем еще. И мокрый корм мы еще не все как бы попробовали, надо нам еще какой-то попробовать, и потом я, наверное, узнаю какой самый лучший, какой он хорошо ест ага, да, вот, кстати, маленький такой, как бы, кормик от Вискоса, вот. В Вискосе, я думаю, вы знаете, такой корм, там были вот такие палочки маленькие, и такие, как бы, подушечки, как бы, и в середине была начинка мясная, говядина, по-моему, не знаю. Вот, видите, как различаются они, вот, это красные, а эти все коричневые, вот, это была из Вискоса. Всем пока, с вами была Алена. Ставьте пальчики вверх и подписывайтесь на мой канал и пишите классные комментарии. Пока-пока.